стихами Игоря Талькова узнаем об истории одной любви. Все как будто шло своим путем, медленно и верно. Успех в делах, семья и дом лечили раненые нервы. Не будили звездные дожди моего воображения и превратились в виражи плавное скольжение. Скажи, откуда ты взялась, моя нечаянная радость, несвоевременная страсть, горькая сладость? Нарушив мой земной покой, ты от какой отбилась стаи? И что мне делать с тобой такой? Я не знаю. Вздрогнул, как от выстрела мой дом. Стены закачала, когда в окно твоим крылом счастье постучало. Понимал ли дом, что он теперь от меня стал тесен, оставив незакрытой дверь и окон не завесив? Скажи, откуда ты взялась? И опоздать не испугалась моя неведомая страсть, моя нечаянная радость, нарушив мой земной покой. Ты от какой отбилась стаи, и что мне делать с тобой такое? Я не знаю. Мой уютный замок из песка стал как будто ниже, и заменили облака рухнувшую крышу. Ты смотрела, как под крышей той разгорались страсти, сказав, что на беде чужой мы не построим счастья. Да, я бы мог, конечно, отпустить тебя, но это не поможет чужому горю. Ведь простить меня мой дом уже не сможет. Расстаться можно и любя. Боль рассосется понемногу, но только обманув себя, мы обмануть не сможем Бога. Скажи, откуда ты взялась? Нарушив мой земной покой, ты от какой отбилась стаи? И что мне делать с тобой такой? Не знаю. Не смотри на меня с грустью, все пройдет. Пустяки, просто нас занесло в устье фатальной реки. Опьяненной нашей встречей мы забыли с тобой, что день караулит вечер, а отливы — прибой. Все-все происходит в мире не так, по чьей-то неведомой нам воле, а так, как должно быть, только в мечтах, наших мечтах, но не более. Не смотри на меня с печалью, час прощания пробит. Мы же знали про все вначале, только делали вид, что не чувствуем чужой боли и что Бог нас простит. За классический треугольник, а за слезы обид. Но ты опоздала, а не она, та, что пришла до тебя, а жизнь нам осталась, что-то должна, коль мы расстаемся, любя. Все-все происходит в мире не так, по чьей-то неведомой нам воле, а так, как должно быть, только в мечтах, в наших мечтах, но не более. Да, ты опоздала, а не она, та, что пришла до тебя, а жизнь нам осталась, что-то должна, коль мы расстаемся, любя. Облекает торжественный траур, обречена судьба нас с тобой, и свеча зажигается в храме не за здравие, за упокой. А за окнами храма шум бала, отмечают победу все те, кому наша любовь так мешала. Закружить нас в мирской суете, и по разным дорогам уведут нас из храма с тобой, побежденных неведомым роком, покоренных нелепой судьбой. Мы уйдем, оставляя надежду, что когда-нибудь в жизни иной все у нас с тобой будет, как прежде, все как прежде, при жизни земной. И счастливые редкие встречи, и томление сладких разлук, беззаботные милые речи и тепло прикоснувшихся рук. А пока что в торжественный траур облекает судьба нас с тобой, и свеча догорает в храме не за здравие, за упокой. Я становлюсь самим собой с тобой. Ты охраняешь от огня меня. В твоих глазах печаль добра. В них спят усталые ветра, что дуют твои устали паруса. Твои пути сплошную нить не свить. Они, как признаки весны, верны, а в параллели шли мои, пройдя такие же бои, и чудом два из них пересеклись. Куда идти? Ведь твой и мой переплелись одной судьбой. Порвется нить, и станет очень больно, и нити нервные концы не донесут до нас гонцы. Начало помешает им невольно. Давай немного отдохнем вдвоем.
замрем, чтобы не сделать шаг не так. И он наступит этот час, когда судьба отпустит нас на все четыре вольных стороны. И если выбор будет да, как дань, а мы не сможем развести пути, то я поверю в чудеса, не веря собственным глазам, что вижу не в последний раз тебя. Я подружился со всеми, смотря на мир сквозь дно бокала. Тянулось медленно время, и эта дружба его подгоняла. Я целовал и дарил комплименты, смеялся и пел под аплодисменты. И все удивлялись, не зная, что я коротал время без тебя. И ни на секунду не расставался с тобой. Секунда дробилась на миг, миг дробился на шок, а шок умножался на боль. Такая формула. А ты? Ты не со мной была. Человек не может быть без мечты. Мечта вернуть тебя. Разве это не прекрасно? Какое счастье любить тебя и страдать. Я рыба на берегу, ты волна. Окатишь меня, я живу и дышу. Откатываешь, я задыхаюсь. Любовь к тебе открыла мне глаза, и я увидел мир. Я узнал его вкус, его цвет. Она разбудила мой слух, и я услышал, как вздыхают цветы. Любовь изменила мои черты, мой голос и взгляд. Когда ты уйдешь, я не стану прежним. Я умру. Алло, привет. Да нормально. Чем занимаюсь? Как тебе сказать? Курю. Смотрю в окно, не понимаю. Я в трансе? Что ты? Я привык терять. Ты можешь говорить немного тише. Потери, знаешь, обостряют слух. Вот так, отлично. Слышу. Благодарю. Ты настоящий друг. Но у меня сегодня ничего не выйдет. Да не до них мне. Ты пойми, сейчас. Ну говори, конечно, не обидит. Что, листопад кружит последний вальс? Какой, прости? А, мой? Возможно. Как реквием, надеждам и мечтам. Да ты поэт. Понять несложно. Я это все прекрасно знаю сам. Ты позвони мне через 2 недели, а хочешь через месяц или год, не знаю, никому не верю, спасибо, я надеюсь, что пройдет, ну ладно, все, пока, спокойной ночи, да мне зачем, я все равно не сплю, послушай, Кеш, ты передай ей так, между прочим, что я ее больше не люблю. Игорь Тальков будет всегда жить в наших сердцах.